5 В, 5 Г, 5 Д. Всем физкульт-привет! Мы представляем рубрику «5 с плюсом». Мы в 30-й школе. Из опыта работы учителя ОБЖ Яныгина Владимира Геннадьевича. Поздравляю вас с открытием ваших школьных пока соревнований. Надеюсь, что из этих школьных соревнований они перерастут в городское, а там, глядишь, может быть, даже и в республиканское. Раз, два, три, раз, левой, раз, два, три, застава, песню запевай. Сегодня ночью все спокойно на границе, но все равно застава не смыкает глаз. В любой момент ракета в небо может взвиться, и в тот же час сигнал в ружье поднимет нас. А на плечах у нас зеленые погоны, и мы с тобой, дружок, опять идем на ряд у пограничников. Суровые законы, нельзя нам спать, когда другие люди спят. У пограничников суровые законы, нельзя нам спать, когда другие люди спят. Наш ПТН стоит у самого залива, ракочут ровно и негромко дизеля, и до рассвета по волнам неторопливо прожекторов лучи тревожные скользят. А на плечах у нас зеленые погоны, и мы с тобой, дружок, опять идем на ряд у пограничников. Суровые законы, нельзя нам спать, когда другие люди спят. У пограничников суровые законы, нельзя нам спать, когда другие люди спят. Давно привыкли наши руки к автоматам, давно умеем мы без промаха стрелять, а дома нас с тобой ждут милые девчата, и письма нежные нам шлют отец и мать. А на плечах у нас зеленые погоны, и мы с тобой, дружок, опять идем на ряд у пограничников. Суровые законы, нельзя нам спать, когда другие люди спят. У пограничников суровые законы. Ну что, быстрее, как мероприятие? Нормально. Нормально. Так, у нас пострадавший. Так, что пострадало у нас? Рука, нога. Ясно. Ребята, что можете пожелать? Мальчики. Что пожелать можно? Здоровья. Всего хорошего. Ну хорошо. Суровые законы, нельзя нам спать, когда другие люди спят. Так, у нас, ребята, соревнования эти вот проводятся уже второй год. Вот хотелось бы узнать вот вообще вот ваши впечатления, ощущения. Вот. Оно, конечно, очень патриотическое. И сами ученики могут в нем поучаствовать и, как сказать, Ощутить на себе. да, ощутить на себе этот опыт. И да. Еще хотелось бы добавить, что у нас не было сборки и разборки автомата Калашникова. Вот нужно вот это в следующий раз добавить. Сначала их научить, а потом добавить на следующий день пограничника. Я участвовал в предыдущих играх, вот этих, можно сказать. И вот эта игра, которая сегодня была проведена, была намного лучше, так сказать, намного спланированнее. Я думаю, что каждый год она будет становиться все лучше и лучше. И желаю, чтобы все ученики в этом участвовали. Нужно модернизировать эти игры, проводить их намного чаще, больше, чем один раз в год. Понравилось? Очень хорошо, мне понравилось. Если бы не кошка, было бы быстрее. В прошлом году первое место взяли. Так, а этапы, какие понравились этапы? Ползание мне больше понравилось. Переползание вообще, да? Это медицинская помощь. Кошка не понравилась. Стрельба из автомата очень понравилась. Так, Юрий Петрович, добрый день. У нас вот сегодня прошли
вторые спортивные игры «Юный пограничник». И в этом году у нас ребята, так сказать, своими силами сделали дополнительные этапы, поставили вот на эту полосу. И хотелось бы, конечно, вот, чтобы у нас эти мероприятия, они проходили не раз в год, а хотя бы 2 раза в год подобного. Вот. И, конечно, здесь момент тот, что у нас в зимний период времени негде как бы тренироваться, заниматься. То есть залы у нас заняты, и хотелось бы, вот, чтобы у нас какой-то дополнительный, может быть, спортивный зал был, что ли, вот, в виде там ангара, и мы могли детей тренировать, секциями там спортивными заниматься и так далее. То есть вот, поднимать уровень не только физической подготовки, но и также военно-спортивную и патриотическую работу вести, деятельность. Вот. Ну, согласен, всегда поддерживаю, сами знаете, что всегда поддерживаю вот эти военно-патриотические мероприятия по пулевой стрельбе, там знаю, что сейчас день снайпера, наши ребята принимали участие, не то что даже как судьи, да, скажем так, или помощники судей, а даже как участники выступили и, скажем так, среди уже действующих силовиков заняли, скажем так, даже не последние места, что очень приятно. Вот. Конечно, будем давайте прорабатывать эти все моменты в дальнейшем, чтобы как-то зал всеобщими усилиями попробовать построить, как-то приобрести. То есть такие моменты, конечно, они должны быть всегда, потому что сейчас на военно-патриотическую тему особый упор ставится. И, конечно, через вот такие мероприятия это только во благо. То есть физическая подготовка детей в данный момент, что у нас и так есть проблема с обездвижением в современном, скажем так, обществе, да, поэтому, конечно, вот эти все моменты я полностью поддерживаю и только за, чтобы у нас совместная работа была. Также все равно мы очень отрадно, что и с ветеранами боевых действий, и с разными силовыми структурами сотрудничаем, работаем. Поэтому это очень как бы отрадно, потому что военно-патриотический клуб «Сокол» у нас делает такие хорошие успехи. Такие моменты вот, с кадетской школой, с «Динамо», поэтому, конечно, все равно хочется пожелать тоже ребятам успехов, достижений. Спасибо. Респект 30-й школе, молодцы. На границе, но все равно не смыкает глаз. Удачи пожелаем. В любой момент ракета в небо может взвиться. С вами был канал Физкульт Якутск, а на сегодня все.